Здравствуй, Гриш. Привет. Я обед принесла, еще огурцы. А я огурцов просила или ружье?
Дядя Федя сказал, что ты еще маленький. Тогда скажи ему, что я за коней не отвечаю. Хватит! Вчера опять волки по оврагу подкрадывались. А они тебя не съедят? Меня-то не съедят. Ты скажи, что ружье дал. Ужасно, наверное, дядя Федя сам поправится. Он сегодня в больницу пошел. Но я все равно скажу. Гриш, а где подкрадывались? Идем. Вот. Ну что ты, подойди, не укусит. Ну. Гриш, а это не собака пробежала? Собака. Гриша, а волк может жеребенка утащить? Жеребенка? Лошадь утащит. Раз, два, три, четыре, пять! Вышел зайчик погулять! Раз, два, три, четыре, пять! Вдруг охотник выбегает прямо в зайчика стрелять и погулять! Умирает зайчик мой! А принесли его домой, оказался он живой! Гриш, а ты как услышишь, что волк подкрадывается? Как? Свистни. Его не услышишь. Почему это? А ну пошли. Дурак какой-то.
Только задонил. Смотреть, где трава лучше. Здесь кругом одна хорошая трава. Сам знаю. Дядя Федя сказал, что патрон держать отдельно. Знаю. Гриш, а почему ты же ребят не выпустил? Рано было. Раз не понимаешь в этом деле, молчи. А почему дядя Федя один патрон дал? Сказал один раз стрельнуть, волк испугается. Сегодня ночью целая стая подходила. Я выждать решил, не стал распугивать. А он один патрон дал. Вообще-то оно старое, но если жеканом зарядить, так даст. Медведя свалить можно. Надо дырку проковырять. Оно носом в землю стояло. Там, наверное, песку набилось. Пули некуда лететь. Какой же дурак так ружье поставил? Не знаю. Оно в погребе было. Дядя Федя уже давно забыл про него. Обожди, сейчас маслица достанем. Если б не жеребята, на охоту сходили. Там на озере уток тьма.
Да. Ты куда? Ну назад! Темно будет. Как же ты домой пойдешь? А он уже перестает. Я успею. Ну, я пойду. Иди. Гриш, а Гриш, а ты бы мог все время в степи жить? Если бы дядя Федя меня оставил, я бы всю жизнь жил. Гриш, а тебе ночью не страшно? А я только ночью и жду. Зачем? Выйдешь в степь, луна. А сейчас луны не бывает. Зато Козадой кричит. Ты сейчас пойдешь, а волки? Ты никуда не пойду, че ты трясешься? Может, волки за 1000 километров, а ты всю ночь спать не будешь? Я так не боюсь, а вот когда тихо, страшно. Говори чего-нибудь. Да я уж тебя все переговорил. А ты сказку про муху цокотуху знаешь? Ну. Расскажи. Муха, муха, цокотуха, позолоченное брюхо. Муха по полю пошла, муха денежку нашла. Ну? Пошла муха на базар и купила самовар. А дальше? Купила самовар и пошла. Куда пошла? Пошла и пошла. В клуб пошла. Зачем в клуб? Самовар ставить?
Зачем ставить? Народ собирать. Зачем народ? Именинница она, что ли? Чего дальше? Бабочка, красавица, кушайте варенье. И вам не нравится наше угощение? Ложись спать. Это ты. А я на всякий случай постригу. Гриф, я скажу дедушке, что тебе здесь одному нельзя. Говори, ни за что не говори, слышишь? А вдруг много волков придет? Ладно, спи.